Доброе утро всем. Мы уже проснулись. Подъем в 6. Отвезла детей в школу, в садик. Буду сейчас заниматься делами. Сейчас иду кормить животных. Сегодня передают снег. Завтра лопата будет мой лучший друг. Курочки, кролики. Надо купить крыла. Я все никак не могу съездить в город и купить кролика. Как всегда, блестит снег красиво. Так что поскакала я кормить. Быстрее, пока дочку усыпила. Потому что сегодня за ней приглядывать некому. Все в садике, в школе. Так, яички. Надо забрать. Не советую я покупать вот такие на Валбересе, потому что это все разваливается, все ненадежно, не крепко. Лучше, скорее всего, делать из фанеры. Муж потом приедет, я попрошу его сделать нормальные гнезда. У кроликов тоже все хорошо. Кушают. Такие сладкие мордочки. Так, ну у них уже там грязно. Сколько вы можете гадить? Надо немножко открыть, проветрить, потому что у них очень-очень важно. Так, надо забрать яички. Вот такие красивые яички. Отнести домой. Так, у меня 2 года подряд зимой болели куры. У них постоянно из симптомов были сопли, отдышка, и они начали очень сильно чихать. Если одна кура заболела, сразу же следом идет вторая. И я никак не могла избавиться от этого, вообще никак. Смотрела кучу в Ютубе, в Рутюбе, везде советов, кормила луком, добавляла йод специальный. Что только я не делала, ничего нам не помогало. Сейчас дальше расскажу вам, что я сделала, чтобы курочки наши нормально жили и поголовье не падало. Потому что в прошлом году у меня 4 куры вот так просто умерло в течение 5 дней. Так, продолжаю вещать. Так, я даю курам вот АСД-2Ф, но я даю это просто для профилактики. Особого как бы результата я не увидела. Так, а по поводу того, что у меня куры начали открывать клюв и так дышать, прямо вот так вот, чихать. Вот они начинают сперва чихать, потом открывать клюв, потом начинают дышать очень так вот тяжело и, короче, подыхают буквально там за 3-4 дня. Я ела йодные шашки в прошлом году. Я давала им лук. Я меняла каждый день воду. Я давала лиголь даже. Я открывала клюв и брызгала лиголь. Я делала такая йодная, какая-то йодная вода. Я что только не делала. Курятник чистила, все чистила. Но это еще было в старом курятнике, который еще не сгорел. И в этом году у меня приключилась опять такая же штука. У меня опять одна из кур начала... Нет, это был петушок. Да, одна начала также... Петух начал также чихать, начал дышать, открывать клюв, и в итоге он сдох. Ну и вот, что я приняла решение. Я не нашла в интернете. Я взяла вот такой препарат. Вот он. Называется тилазин. Я прошарила весь интернет. Много у кого такие же случаи случались. То есть если одна птица заболела, все начинают также чихать через некоторое время. Все. Я нашла тализин. Вот этот вот. Да. Получается, после него, конечно, это антибиотик. Вот. После него нельзя кушать яйца на протяжении где-то недели. Вот мы курам скармливали яйца, но его как бы предлагают наливать в воду. Ну, как бы я не особо сторонник этого. Вот можете видеть даже лиголь, который я брызгала курам в клюв. Его я в зависимости от массы куры. Я давала, если маленькая курочка 1 миллилитр. Если кура большая, у меня породистые куры есть большие, я давала где-то 1,5. Но это я делала по инструкции, но там по инструкции не особо понятно. Вот. И вот буквально 3 дня я проколола, прямо берете в грудку, колите им, и все. Кура как новенькая. То есть берите на заметку, если кто держит кур, это вот незаменимая вещь, потому что я, если купила много-много штук, причем тут это для собак и кошек.
Вот. А по факту это ведет куры. И вот эта вещь тоже для профилактики тоже хорошая. Я даже читала о нем, что люди при онкологии его принимают, но он так пахнет очень противно. Вот. Также в аптечке обязательно у меня у кур это альбен. Я их пропаиваю листогоне каждый раз. Вот. И после антибиотиков, если вы вот это проколите, я еще даю вот такую штучку, называется ветом. Ну, это как бы, когда люди пьют антибиотики, потом они пьют пребиотики. Вот это то же самое, только для кур. Ну, вроде бы все рассказала, так что берите на заметку. Вот такая вот штучка полезна вообще в хозяйстве. Я имею в запасе, потому что у нас тут нету ветаптек, ни ветеринаров, у нас здесь ничего нет, у нас все приезжают. Поэтому я считаю, что это должны все знать. Ну, естественно, да, йодную шашку тоже я делаю наверное, раз в 3 месяца, когда уже так для профилактики. А так нормально корм надо кормить и вентиляцию. У нас нету вентиляции, нам необходимо в срочном порядке делать вентиляцию в курятнике, чтобы был свежий воздух. Сейчас только было солнышко, а у нас уже пошел снег. А я думала, что его сегодня все-таки не будет. Маленький. Люблю я дым печи. Надо тоже делать этим летом печку. Вон идут мои сладкие девочки. Все, уже отзанимались. Что, старшая забрала? Ну что, как дела в садике? Нормально. Как дела в школе? Нормально. Все хорошо? Да. Агата, кушала? Ну все, поехали домой. Приступаю к уборке. Кто там хотел частный дом? У нас нету дворников, поэтому имейте в виду, когда вы покупаете свой дом, вы сами дворник, сами сантехник, сами электрик и все специальности, которые связаны с домом. Закончила с уборкой. Ой. Там завтра почищу. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Пока-пока, до завтра.